Сделай, чтобы тут минут... Вот сюда минут 10 никто не ездил. Ни оттуда, ни не отсюда. Нет, тут наоборот Просто, хорошо. Чтоб, да, тут хай проезжай. Тут, тут хай ездит. Сюда, чтобы наехал. Фирма «Факел» начала существование с 1998 года. Фирма «Диана в 2007 году. Акцент мы поставили на овощи. Этим еще начал заниматься мой отец. Скажем так, это семейный бизнес. Я подключился с ранних лет производству и выращиванию овощей. В данный момент у нас еще есть переработка овощей. Мы делаем соление. Это находится не на этой базе, а находится в большой балке, большой холодильник и с цехом переработки. Работаем с крупными супермаркетами, сетями ⁇ Фора ⁇,⁇ Сильпо ⁇,⁇ АТБ ⁇,⁇ Таврия ⁇,⁇ Идеал ⁇ На больших объемах выращиваем около 45 тысяч тонн товара овощей в год. На земельні банки 1000 копейків гектар землі. У нас как есть борщевий набор, також ми вирощуємо огурців, помідори, баклажан, перець. В этом году у нас появилось такое ноу-хау для солі помідори черри. Супер міні. Ми будемо запускать їх зараз в лінеку. І основном... своєю торговою маркою? Да, у нас своя торговая марка. Діанамки називається. Основное соление сбыт идет через фирму Диана М. У нас центр споживания не только Одесса. Мы с супермаркетами работаем Сельпо Львов, Сельпо Киев, Сельпо Одесса и дальше города. Так же само АТБ, Днепр, Киев, Одесса, Фора, Киев. Это калибровочные фасовочные линии, зашивка, политировщики. Вот они, сетка. Товар выходит отсюда уже готов к отправке на магазин. Есть такая замотка, есть, когда не успеваем, ребята заматывают. В данный момент здесь работает около 20 человек. Багато людей, багато ручной працы. Но я знаю, что на овочах ручная прац, это как бы, это масса. Но все равно какие-то вещи можно автоматизировать. Чи, ну, я не знаю, умовно то там, где сейчас мойка, да, происходит? Что-то, чисто калибровка. Это отбрасывает плохой товар, который нельзя отправлять на магазины. Линия. Она дает свои какие-то там повреждения механические. И для того, чтобы их минимизировать и был хороший товар на витринах, нужно добавлять большее количество людей. Какой процент брака? Процентов 23 максимум.